to just look at the movement of Russia moving further and further south. Мы рассмотрим, как Россия все дальше двигается на юг. For a long time, the world has been watching your country. Уже много лет внимание приковано к вашей стране. But in the past few months, the world's attention has been moved to Syria. Но последнее уже время сейчас внимание переключилось на Сирию. So I want us to just see how Russia has been moving further and further south. Я хотел бы обратить внимание, ваше внимание, как Россия все дальше двигается на юг. And then we'll look at some prophecies to see how these things are fulfilling Bible prophecy. Интересно посмотреть с точки зрения осуществления пророчеств. So, if we go back to, well, yes, we're going to turn the Bible onto the world situation. But I just want to start by putting up a map. Я хотел бы начать с того, чтобы мы посмотрели на карту. Which circulated in Russia about 2012. Такая карта была в России примерно в 2012 году. Now this isn't an official map. Это не было официальной картой. But it expressed the wish list of the Russians. Но она отображает книгу желаний России. In 2025. Значит, на период до 2025 года. So you can see what a big chunk of the Ukraine that Russia in 2012 were planning to seize. Вы посмотрите, какой кусок Украины Россия видела своей частью еще в 2012 году. So, let's just see how the Russian bear has moved southwards. Обратите внимание, как русский медведь двигается на юг. In 2008, the bear stepped into Georgia. В 2008 году медведь вступил на землю Грузии. And in fact, you probably are aware there's still trouble in that region. Ну, конечно, мы беспокоились о том, что в этом регионе неспокойно. The two breakaway regions are still expanding, getting bigger. Два сепаратистских района остановились, расширялись. And they are wanting to become part of Russia. И они хотели стать частью России. And then 2014, the bear stepped into Crimea. В 2014 году медведь ступил на землю Крыма. And has been very busy building up his navy and his air force in Crimea. Since then he has been establishing a big military bases. И с тех пор, как медведь вступил на землю Крыма, они очень большое внимание уделяют строительству военной базы и морского флота в Крыму. This he is planning as his forward base for moving further south. То есть они как бы рассматривают эту землю форпостом для дальнейшего движения на юг. And last year and this year we know he has been busy just down the road. In Donetsk. Мы знаем, что в 2014 году и в этом году этот путь России пролегал через восток Украины, через Донецкую область. Also last year he strengthened his grip on Transnistria, the strip in part of Moldova. Мы знаем, что их взгляды также были прикованы к Приднестровью. He's enlarged the airports to take big military planes. Там есть большая воздушная
база, где могут базироваться военные самолеты. So he's got planes to the south, he's got planes to the west. То есть есть планы наступления на юг и на запад. And yes, this year he has been strengthening the navy in Sevastopol. И в этом году укреплялась Севастопольская база. He also in Cyprus obtained permission to use the port facilities there. Также Россия получила разрешение на использование баз на Кипре. But this year, the last few months, he's been busy in Syria. Но последние месяцы в этом году Россия ведет войну в Сирии. He's been busy in that region. То есть там она активно действует в этом регионе. He also has been working with Iran for a number of years. Также Россия много лет работает с Ираном. And he has just the past few weeks established a naval presence off Syria. Также в последнее буквально вот время дни они укрепили свою базу возле Сирии. Putin has a master plan. У Путина есть главный план. There are two cities he wants to have possession of. Он хочет овладеть двумя важными городами. One is Istanbul, the other is Jerusalem. Один город это Стамбул, и второй город это Иерусалим. You've seen the symbols, cathedrals. На куполах кафедральных соборов вы можете увидеть символ. Where there is a cross over a moon. Когда крест возвышается над полумесяцем. Now the moon is a symbol of the church. Полумесяц это символ церкви. But if you go to Moscow. Но если вы посмотрите в Москве. And ask the guide, why is the cross over the crescent moon? И спросите гида, спросите гида, почему крест возвышается над полумесяцем? They will tell you it is because we're looking for the day when we will be victorious over the Muslims. Вам ответят, что мы ожидаем победы над мусульманами. Because Constantinople, Istanbul, was the source of the Orthodox religion. Поскольку Стамбул был источником православной религии. When in 1456 it fell to the Muslims. В 1466 году он перешел в руки мусульман. It was a great disaster for the Orthodox Church and Russia. Это было большим поражением православной церкви и России. And ever since, Russia has wanted to have control of Constantinople, Istanbul. И с этого момента Россия хотела взять контроль над Стамбулом. They tried in the past to retake it, but were never successful. И в прошлом Россия несколько раз пыталась вернуть его, но не достигала успеха. Because the time hadn't come for them to possess that town, city. Потому что еще не наступило время, чтобы они захватили этот город, Стамбул. So the other city he wants control of is Jerusalem. И второй город, над которым он хочет взять контроль, это Иерусалим. The Orthodox Church possesses a lot of property in that city. У
православной церкви очень много, они владеют многими объектами недвижимости в Иерусалиме. And they would like to have control of Jerusalem instead of the Jews. И они хотят, чтобы этими чтобы этой недвижимостью владели не евреи, а, значит, Россия. So what Putin is doing is in preparation for taking those two cities. И Путин занимается сейчас приготовлениями для захвата этих городов. He is encircling Turkey, who owns Constantinople now. Он сейчас окружил Турцию, где находится сейчас Стамбул. And by putting troops in Syria, isn't very far from Jerusalem. И войска российские, которые очень сейчас в Сирии, они очень близко находятся от Иерусалима. So let's see why these are important to, in Bible prophecy. Давайте посмотрим, почему эти вещи важны с точки зрения библейских пророчеств. Let's have a very brief look at Ezekiel 38. Давайте быстренько откроем и взглянем, что написано в Иезекииле 38 главе. Ezekiel 38 is a picture of a power from the north. В Иезекииле говорится о том, что есть, значит, мощная держава на севере, who brings together lots of other countries. Эта страна, она собрала многие страны to come down against Israel. Для того, чтобы наступать на Израиль. There is this leader called Gog, who is of the land of Rosh, Meshech, and Tubal, in verse 2. Вот этот Гог, это правитель из земли Магог, князь Роша, Мешеха и Фувала. And in verse 5, it talks of Persia, Ethiopia, and Libya with him. И в пятом стихе говорится, что с ним персы, эфиопляне и ливийцы. And there are others in verse 6. И другие, как говорится в шестом стихе. And they're going to come down against the land of Israel. И они хотят, значит, дойти до Израиля. Which, at a time when it has been repopulated by the Jews. В свое время в Израиль возвратились евреи. And he's coming to take in verse 12 a spoil and a prey. И как говорится в 12 стихе, чтобы произвести там грабеж и набрать добычи. We believe that Gog is represented by Russia. Но мы не будем долго как бы разбирать это, но мы представляем так, что Гог – это Россия. Magog – Germany. Магог – это Германия. Meshech and Tubal – Moscow and Tobolsk. Meshech и Фувал – это Москва и Фувал, what is it? Tobolsk. Tobolsk. Tobolsk, yeah. Persia is Iran of today. Персия — это Иран современный. And Ethiopia and Libya are roughly today where they were in these days. И Эфиопия, Ливия, собственно, они почти там же, где и раньше были. Yeah. Это современная страна. A group of nations come down against Israel. Итак, группа стран выступает против Израиля. And Gog is this guard, protector to these other nations. И Гог выступает стражем другим народам. He provides them with their weapons. Он обеспечивает их оружием.
And they come down against Israel. И они наступают, выступают против Израиля. And do take Jerusalem. И захватывают Иерусалим. But only for a short time. Но только на короткое время. The rest of the chapter and the next chapter describe how they are annihilated, wiped out. И в следующем, в следующей главе дальше рассказывается, как они уничтожаются. That will be the work of the Lord Jesus and his followers when Это he comes back. Работа Иисуса Христа и его последователей, когда он вернется. If we just turn on to the next book, to Daniel, Если мы сейчас откроем следующую книгу Даниила, and the last, chapter 11, 11 главу, again, you know, we could spend the whole evening looking at this. Ну, опять мы, если будем подробно рассматривать, то на это уйдет весь вечер. But we just drop in on verse 40. Ну, давайте просто бросим взгляд на 40 стих. Could you just read 40 and 41? Давайте прочтем стихи 40 и 41. А в какой главе? Ну, на экране. В 11 же нет. Yeah, I haven't got it up on there, I wasn't prepared. 40-41. Под конец же времени сразится с ним царь Южный и царь Северный, устремится, как буря, на него с колесницами, всадниками и многочисленными кораблями, и нападет на области, наводнит их и пройдет через них. И войдет он в прекраснейшие из земель, и многие области пострадают и спасутся от руки его только Эдом и Моав, и большая часть сынов Амоновых. Right, so this is at the time of the end, which we associate with the time of Jesus coming back. То есть это случится в последние дни, мы ассоциируем это время с возвращением Иисуса. And it talks about a king of the south pushing at him. Здесь говорится о южном царе, который на него, значит, пойдет. Now, the him we have to understand is the nation that possesses Constantinople, Istanbul. На него мы понимаем под этим страну, где находится Стамбул, Константинополь. So we see that part as being history when Britain drove the Turks out of the land of Israel. Back to Turkey. Это было уже в истории, когда англичане вытеснили турков из Израиля в Турцию. In what we call World War One. Ну, это мы называем, что нам известно под Первой мировой войной. But then a king of the north pushes at him. И тогда на него будет наступать царь севера. And we take that to be Russia pushing at the possessor of Constantinople, i.e. Turkey. И, то есть мы понимаем под этим, что Россия будет наступать на народ, на Турцию, где находится Константинополь. And he comes with many ships. Он придет с многими кораблями, chariots and horsemen. Колесницами и всадниками. So today, ships, warships, airplanes, troops. И сегодня мы наблюдаем военные корабли, войска. And they come down, and in verse 42, they tell us they get down to Egypt. Они идут, как говорится, в 42-м стихе на Египет. And then move back up to take Jerusalem. Потом они возвращаются для того, чтобы захватить Иерусалим. But the chapter ends with, yet he shall come to his end, and none shall help him. И...
Здесь заканчивается... Read verse 45, yes. Read verse 45. Здесь заканчивается такими словами. И раскинет он царские шатры свои между морем и горою преславного святилища, но придет к своему концу, и никто не поможет ему. So, he plants the tabernacles of his palace in Jerusalem. То есть он планирует свои скинии поставить в Иерусалиме. The power of the Israelis has gone. То есть Израиль потеряет свою власть. But suddenly, chapter 12 and verse 1. Но неожиданно, в 12 главе 1 стихе. Michael, who is like God. Михаил, как такой, как великий, как Бог. Comes to save his people. Придет, чтобы спасти свой народ. And it will be the time of the resurrection, verse 2. Read verse 2. И далее будет время воскрешения. И многие, в 2 стихе, и многие спящих в прахе земли пробудятся. Одни для жизни вечной, другие на вечное поругание и посрамление. And verse 3. И 3 стих. И разумные будут сиять, как светило на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды вовеки навсегда. So, this is the Lord Jesus come back. Raised his saints, gathered his living to him, now going to save his people. То есть придет Иисус Христос, он воскресит своих людей из мертвых и going to save his people. И спасет своих людей. Yeah. So a chapter that we believe tells us that this is why Russia is going to come down against Jerusalem. Ну вот эту главу, которую мы только что читали, она как бы значит подтверждает нашу веру в то, что Россия движется на Иерусалим. With ships and weapons. С кораблями и оружием. I think we'll skip because time is going on. In Revelation chapter 16, which is dealing with exactly the same period, в 16 главе Откровения говорится об этом же периоде. We have three powers. У нас есть. That's what's good. У нас есть три империи. Yeah. So in chapter 16 and verse 12, 12 стихе 16 главы, it talks about the river Euphrates being dried up. Говорится, что река Евфрат высохла. Just read that verse then. Шестой ангел вылил чашу свою в великую реку Евфрат, и высохла в ней вода, чтобы готов был путь царям от восхода солнечного. We believe that's exactly what Daniel had been talking about when the king of the south pushed the Turks back. The river was being dried up. То, что мы говорили в Данииле в 11 главе, когда царь юга вытеснит их в Турцию, Евфрат высохнет. And that enabled countries like Israel and Jordan to be established. То есть речь идет о том, что это после Первой мировой войны, когда Британия вытеснила турков из Иерусалима, народ в 48 году основал государство Израиль, то есть евреи возвратили свою землю, и вот здесь говорится о реке Евфрат, которая высохла. And then it tells us about there being three powers. Он говорит о трех империях. In verse 13 it talks about a dragon. В 13 стихе о трех силах, значит, он говорит в 13 стихе о драконе. And a beast and a false prophet. Звере и лжепророке. And today we see the dragon as the power of Russia. Сегодня под драконом мы понимаем Россию.
The beast we see as the power of the EU. Под зверем мы понимаем Европейский Союз. And the false prophets we see the power of the Roman Catholic Church. И под лжепророком мы понимаем Римско-католическую церковь. And they work together to bring the nations against Israel. И вместе они стараются восставить народы против Израиля. And in verse 16 it describes there being this big battle of Armageddon. В 16 стихе говорится о великой битве Армагеддон. When the Lord Jesus and his followers destroy these nations that have come against Israel. Когда Иисус со своими последователями разбивает народы, которые восстали против Израиля. So that's another prophecy that we can see being fulfilled before our eyes. Это пророчество, которое осуществляется на наших глазах. Both Europe and Russia and the Roman Catholic Church and the Orthodox Church too don't like the Jews being in possession of Jerusalem. Россия, Европа, Римско-католическая церковь, а также и православная церковь, они, им не нравится, что Иерусалим, что, что недвижимость в Иерусалиме принадлежит евреям. The Jews don't have many friends, and it's not hard to see the nations coming to get rid of them. И сегодня мы наблюдаем такую ситуацию, что многие народы ополчились против Израиля и как бы хотят избавиться от евреев. It is interesting how religion is at the background of a lot of the troubles today. То есть мы видим, как религиозные эти всякие распри и несогласия вызывают многие проблемы в современном мире. What's happening in Ukraine is Orthodox versus Roman Catholic. В Украине, например, друг против друга выступают римско-католическая и православная церкви. Противостояние наблюдается между ними. And that brings us to Daniel chapter 4. И сейчас мы вспоминаем четвертую главу Даниила. And oh dear, how can we do this in a minute? Daniel chapter 4 is a dream that Nebuchadnezzar had, a tree which was chopped down. В четвертой главе Даниила описывается сон Навуходоносора, когда было срублено дерево. But the trunk, the stump, had a band of iron and brass. На стволе этого дерева были кольца из железа и меди. And a time period is given seven times. О времени говорится, что это было семь раз. After which the tree would grow again. После этого дерево снова будет расти. And we haven't time to look at it, but that brings us to our days. Ну, сейчас мы не будем подробно рассматривать, но, короче, это наше время. And what is preserving the opposition to Israel is iron and brass. И что сохраняет противостояние против Израиля, это именно железо и медь. And from the Daniel chapter 2, the image of Daniel chapter 2, that represents Rome and Greece, and iron, brass. И в истукане в Данииле, которое описывается во второй главе Даниила, описывается Рим, Rome and Greece. And Greece. И Греция. Brass. Рим Greece. И Греция. Yeah. Это железо и медь. And it is so interesting that the
Orthodox Church is very strong in Russia. И интересно, что православная церковь занимает сильную позицию в России. And in Europe, the power of the Roman Catholic Church is growing. В Европе растет влияние Римско-католической церкви. Exactly as we would expect from Bible prophecy. Именно так и описано в библейском пророчестве. So, that is some of the prophecies that tell us of the nearness of the coming of the Lord Jesus. These are indications to us that this final battle of Armageddon is after the river Euphrates has been dried up. Sorry, те пророчества, в которых мы ясно понимаем, в которых ясно говорится, что приход Иисуса очень близок, и в пророчестве говорится, что это время наступит, когда высохнет река Евфрат. Which happened in the First World War. Так произошло во время Первой мировой войны. Israel are back in their lands, 1948. Израильтяне, значит, возвратились и создали свое государство в 1948 году. Israel had to possess Jerusalem, 1967. В 67 году Иерусалим стал еврейским. Ezekiel says there's going to be a time of peace and safety. Ezekiel говорит, что это будет время покоя и мира. We're not there yet. Пока это не наступило. But Isaiah tells us of Israel making agreements with her neighbors. Исаия говорит, что израильтяне заключат соглашение со своими соседями. And we can see Israel very busy making alliances with the southern Arabs. Мы знаем, что Израиль ведет активную работу для того, чтобы заключить союз с арабами. So, perhaps we're going to see as a result of Russia sorting out Syria. Возможно, мы увидим, что Россия разрешит конфликт в Сирии. That we might have a period of peace in the Middle East. И тогда мы, возможно, в скором времени увидим мир на Ближнем Востоке. So, what do we see? We see Russia becoming a strong naval power. Мы видим, что Россия становится мощной морской державой. Россия восстанавливает свою морскую мощь, и она укрепляет свое присутствие, военное присутствие во всем мире. What we read in Daniel chapter 11. Many ships, chariots, and that's exactly what is happening today. Это то, что мы читали у Даниила в 11 главе. Много кораблей, колесниц. То, что мы видим, наблюдаем сегодня. То, что Крым присоединили к России в марте 14 года, и разработан план в отношении военно-морского флота России, Российской Федерации до 2020 года, в июле 2015 года. Это два направления, которые подтверждают, что возвращается мощь российской державы как мощной в военно-морском отношении. Крымский город Севастополь является базой российского военно-морского флота на Черном море, и Севастопольск там выпускает корабли, короче, в Севастополе. Как она называется? Завод вот где? Балаклава. Не, я имею в виду, что как он называется, где корабли строят, верфи? Судостроительные. После того, как Крым присоединили к России, то укрепился
контроль над портовым городом и осуществляется модернизация военно-морского флота. Россия также имеет доступ, ну, это там морские суда, они достигают сирийских портов Тарт и Латакия. Во время советской времени, значит, флот, советские корабли также были в Алжире, в Ливии, Египте и Югославии, чтобы контролировать или поддерживать контроль и влияние в Средиземном море. Yes, in the Soviet times she had ports all over the place. То есть в советское время эти корабли советские были во всех этих портах. And that's what Russia wants to do again. И Россия снова хочет, значит, чтобы ее присутствие было в этих портах. So Putin is putting his feet in Syria. Итак, сейчас Путин как бы одной ногой стоит в Сирии. He's brought his weaponry there. Он распространяет оружие. You can see the weaponry on the ground. These are some Israeli satellites. Это снимок со спутника израильского. So he's got base in Tartus. One Latvia, Lakatia. Базы есть российские в Тартусе, Лакарте, Латакия. Латакия. Why is he so interested in Syria? Почему Путину так заинтересован в Сирии? Окончательная победа этой длительной и жестокой войны станет не только завоевание власти в регионе, но и сердцем, который разгоняет кровь по всему миру. Yeah. What it's saying there is that if he's victorious in Syria, then this will be a new axis, new balance of power. То есть, если Россия удастся, значит, захватить контроль в Сирии, то сложится новый баланс сил в мире. Yeah. So what we're seeing is Russia steadily moving forward, jumped over Turkey and establishing a forward base in Syria. Что мы видим сейчас, это то, что Россия в обход в Турции основывает свою базу в Сирии. When the time comes with Crimea and Syria, he can squeeze Turkey and take Turkey. Придет время, и силы с Крыма и с Сирии будут сжимать Турцию, пока ее не захватят. And then the next step will be Jerusalem. Следующим шагом будет Иерусалим. So he's already achieved Crimea. Итак, он уже захватил Крым. His next aim is to take Syria and Turkey. Следующими шагами это будет захват Сирии, Турции. And then his next plan is to take all the way down to Egypt, including Israel. А дальше он планирует захватить все страны до Египта, включая Израиль. So we're seeing God's hand working out in the affairs of men. Мы видим, как руками человека осуществляется Божий план. We know that our Lord Jesus will be back soon. Мы знаем, что наш Господь Иисус скоро вернется. So we must take encouragement. Это нас ободряет. Although we might suffer because of Putin's ambitions, хотя мы страдаем из-за путинских амбиций, what lies ahead is a wonderful kingdom of God. Но впереди нас ожидает чудесное Царство Божие. When the Putins of this world will be gone, когда уже не будет Путина этого мира, and the Lord Jesus Christ will be king in Jerusalem,
а Господь Иисус Христос будет царем в Иерусалиме. And in the mercy of God, we will be able to guide the nations along the ways of righteousness and truth. И милостью Божьей мы будем вести народы по пути истины. And the earth will be a happy place to live. Земля будет счастливым местом для проживания. There will be lots of crops. Будет обилие урожая. No hunger. Не no будет thirst. Голода. Не будет будет вода будет в достатке. The earth will be wonderful. И земля будет чудесной. So how thankful we are to our God to allow us to be part of that plan. Мы только можем молить Бога, чтобы мы стали частью этого плана.